У него нет уже такого драйва от вида спорта, которым он занимается. Может, надоело уже самому? Да не, я не думаю. Вот люди смотрят по телевизору гонки, там Тур де Франции, это интересно. А здесь для них это неинтересно. А что нужно сделать, чтобы популярность велосипедного спорта в Украине была такая же, как во Франции, Италии, Испании, Голландии? Финансирование, наверное. Болельщиков? Да нет, сами гонщиков и дороги. Здесь дороги не самые лучшие. Ну вот мы с вами поговорили. Дякую вам. You guys are wicked. Love it.